Тем нашего форума. Мне хотелось остановиться бы немного подробнее и высказать несколько своих соображений на этот счет. Задачи патриотического воспитания всегда имеют конкретное историческое наполнение. Если во времена холодной войны и железного занавеса можно было делать ставку в основном на военную тематику, то сегодня необходимо раздвигать границы этого понятия. На мой взгляд, главной задачей патриотического воспитания в наше время является формирование в российской молодежи установки жить и работать на родине, участвовать в модернизации страны, платить налоги в России, а не другим государствам. Приоритетом в этой сфере должно стать преодоление достаточно массовых эмиграционных настроений в юношеской и молодежной среде. В первую очередь это касается крупных городов. Почему-то те, кто остается жить и работать на родине, считаются едва ли не неудачниками. В результате они зачастую уходят в другую эмиграцию внутреннюю. Отличительные признаки, которые тотальное равнодушие, это очень тонкая материя. В этой связи хочу напомнить попытку создать комплексную концепцию молодежной политики в начале 2000-х годов. Когда сверстали все разделы документа, получилось, что это концепция социально-экономического общественно-политического и культурного развития страны в целом. Там было все, и финансово-экономический раздел, связанный с формированием рынка труда, жить на своей родине, любить ее не издалека, а лицом к лицу. Вместе с тем, никто не спорит с тем, что решение задач патриотического воспитания имеет несколько базовых направлений. И к их числу я бы отнес следующее. Первое. Это знание собственной страны, нужно все силы бросить сегодня на развитие внутреннего туризма, прежде всего молодежного. Второе, это хорошее владение инструментом, который...